Очень страшно, если верующие, они не благовествуют. Поэтому Иисус говорит, вы свет, вы должны освещать этот мир. И тогда не будет крови и не будет греха этого мира на тебе. Но если ты это не делаешь, это беда надеяться, что ты просто спасешься, потому что ты там хорошенький или что-то, не проповедуя, не просвещая других, это беда. Это все грехи их, они лягут на тебя. И Бог об этом предупреждает пророков. Бывает, пророков призывают, и пророки, они в выступления даже ходят. Понимаете, они знают, что эти люди, они такие противные, такие с медными лбами, с каменными сердцами и так далее. Бог говорит, ты будешь как алмаз, будешь резать их и так далее. И говорит тому языке, языке, неделю там выступления, Бог его опять выводит. Он говорит, давай, пророчествовать. И человек, он в таком шоке, и многих пророков убили за то, что они говорили людям правду. Поэтому это ответственность верующих людей проповедовать Библию, говорить что и как. Не говорить, а ада нету, оживите как хотите, проклятия нету, ничего нету, Бог — это сплошная любовь. Это грехи всего этого мира, они будут на таких верующих. Каждый, кто пойдет потом в ад, его грех, он будет на таком верующем тоже. Бог об этом предупреждал и Езекию, и Еремию, и даже что там случалось. Многих убили, гнали пророков. Цена. Но это ответственность. Если ты говоришь, я верующий, ты знаешь Бога. Ты должен проповедовать. Это твоя прямая ответственность. Покажи, кого ты спас. Покажи, как ты спасаешь. А если ты хлопаешь в ладоши этому миру, этому всему безбожью, беззаконию, поклоняешься, сидишь просто на этом интернете, новостях, телевидении и так далее, как лопух, какой ты там верующий? Поэтому слушайте Моисея и пророков.